Брифинг спустя 3 года работы гастрольного плана. И все потому, что мало кто в нашей стране об этой программе знает. Проект действует с 2014 года, и в его рамках уже проведено более 100 мероприятий. Все они расписаны по месяцам и числам. В них участвуют творческие коллективы, ансамбли, капелла, камерный оркестр и театры. Так получилось, что у нас центрами культурной жизни стал город Сухум, ну, может быть, еще 1-2 города, да, в Абхазии, в зависимости от тех мероприятий, которые проводятся. Но мы понимаем о том, что ничто не сравнится с тем, когда зритель приезжает в театр, в концертный зал и посещает этот храм искусства, он особую чувствует такую вот свою причастность к происходящему. Но, однако, одна из самых основных наших задач – это дать всем равные возможности увидеть то, чем занимаются наши творческие коллективы, наши ансамбли. На сегодняшний день в гастрольный план входит более 13 коллективов самого разного направления. Новшеством прошлого года стал инструментальный оркестр имени Отара Хунцария. В этом году Министерство культуры решило пойти дальше и включило в программу показ известных кинофильмов на абхазском языке. Мы понимаем, что сегодня кинотеатров, в классическом понимании кинотеатра у нас в стране нет, но, однако, мы решили, что никто не мешает нам, имея прекрасную коллекцию фильмов, имея действующих абхазских режиссеров, показывать эти фильмы в городах и районах Абхазии. Все киноленты дублируются на базе киностудии «Абхазфильм». В афише этого года 6 известных картин, среди которых «Колчаруки», «Гладиатор», «Оскар» и другие. Такой проект существует, это прекрасно просто. Потому что я очень переживал, потому что мы над фильмом-то работаем по 7 месяцев. Фактически мы фильмы делаем как мозаику в течение 7 месяцев, чтобы язык звучал, чтобы язык был ненавязчивый. 2:20 идет двухсерийный фильм «Жизнь прекрасна». И смотрели с удовольствием, потому что удивительно, звезды мирового кино говорят на абхазском языке. Этот новый проект, по словам организаторов, несет в себе не только развлекательную составляющую, но и культурно-познавательную, в первую очередь пропаганду абхазского языка. Мы запланировали показ в основном в селах Абхазии. Мы начали пока с сел в основном Гудаутского района. В плане также все остальные районы Абхазии. Это все фильмы на родном абхазском языке, которые многие наши жители в селах, в районах не видели. Одно дело это на телевидении, на экране посмотреть, это совсем другое дело. Села, в которых пройдут показы, не выбирают по каким-то особым критериям. Главное – желание увидеть известных актеров, говорящих на абхазском языке с большого экрана. Специалисты Министерства культуры приезжают в администрации сел и согласовывают дату показа или проведения мероприятия. Ну а далее, как и полагается, афиши, реклама и информирование населения о предстоящем событии. Если вы заметили, вот, допустим, на наших концертах, выставках, встречах одни и те же люди, то есть это такой вот активно включенный в культурную жизнь люди, которые и создают культуру, и в то же время являются ее, так скажем, потребителями. Но задачи культуры, они на самом деле намного больше и шире. И поэтому, на наш взгляд, такая вот децентрализация вообще культурной жизни, она помогает вообще вот, ну, по позитивному настроению каждого человека. Сегодня есть доступ, люди могут и в телефоне, на планшете посмотреть, но когда это мероприятие происходит, он идет на это, приготовившись, да, смотрит этот фильм, потом общается с этим режиссером, несомненно, это накладывает отпечаток, и это такая прививка с детства. Прошедшие годы показали, работа по гастрольному плану удобна и необходима. Впереди у ведомства много работы. Главное – расширить направление гастрольного плана, в который собираются добавить выставки и лекции о значимости историко-культурного наследия страны. Нисфаршба Беслан Шхинджери, Абхазское телевидение.